Здравствуйте, это новости на Бтб в студии Екатерина Романюк. Президент Украины Петр Порошенко уже прибыл в Минск на встречу высокого уровня в формате ЕС Украина Евразийская тройка. Свой визит Петр Порошенко начнет с двусторонней встречи с верховным представителем ЕС по иностранным делам Кэтрин Эштон, сообщает Интерфакс Украина. При этом глава МИД Украины Павел Клинкин подчеркивает, что Петр Порошенко настроен решительно и готов к дипломатическому бою. Дипломат назвал предстоящие переговоры сложными. Главными темами встречи в столице Беларуси станут имплементация соглашение об ассоциации между Украиной и ЕС, вопрос энергетической безопасности и урегулирования ситуации на востоке Украины. Выборы нового парламента состоятся 26 октября этого года. Президент Украины Петр Порошенко досрочно прекратил полномочия Верховной Рады Украины седьмого созыва. Причина таких действий – отсутствие коалиции. Прежняя распалась 24 июля, новая в течение месяца так и не появилась. Опросы общественного мнения показывают, 80% граждан поддерживают необходимость проведения внеочередных выборов. Таковым было и одно из главных требований революции достоинства, подчеркнул Петр Порошенко. Выборы – лучший способ люстрации. Начинать очищение следует с высшего законодательного органа, отметил глава государства. В Тилому. В целом состав Верховной Рады не соответствует политическим настроениям украинского общества. Общество настолько быстро изменилось, что депутаты не успевают за его историческим шагом. С момента предыдущих выборов прошло всего два года, но кажется, будто прошли десятилетия. Настолько другой стала страна. Голосование 2012 года, когда избиралась эта Рада, не было ни честным, ни демократическим, ни прозрачным. Оно просто не соответствовало европейским стандартам. Поэтому критически низким оказался потенциал действующей Верховной Рады. Это еще один аргумент в пользу перевыборов. Ведь наши враги не только диверсанты, террористы и наемники, которые пришли с той стороны российско-украинской границы. Не меньше вред, чем грады или Буки, наносят коррупция, безработица, бедность. И мы должны одержать победу на всех этих фронтах сразу. Петр Порошенко призвал украинцев прийти на выборы, ведь это часть мирного плана президента. Ключевой момент – политический диалог. При этом глава государства подчеркнул, с боевиками можно разговаривать только с помощью силы, а большинство из действующих депутатов потеряли авторитет и влияние на людей. Те, кто получит мандат доверия на Донбассе через два месяца, будут представлять регион при общении с центральной властью, отмечает Петр Порошенко. Однако внеочередные выборы не снимают ответственности за страну с действующей Верховной Рады депутаты продолжат работу до избрания нового парламента. Главная их задача в сентябре ратифицировать соглашение об ассоциации с Европейским Союзом, подчеркнул президент. Как президент, как президент, гарантирую, что выборы пройдут честно, демократично и прозрачно. В электоральной истории страны они станут такими же образцовыми, как и нынешние выборы президента. Избирательный бюллетень ⁇ это мощнейшее оружие в руках граждан, чтобы защитить страну. Ни одного шанса пятой колонии и силам реванша. Призываю избирателей к высокой явке, а демократические политические силы к походу на выборы единой, мощной, проукраинской и проевропейской командой. Только при таких политических условиях мы сможем изменить страну к лучшему. Призываю всех прийти на выборы и завершить начатый в июне процесс формирования новой власти. Слава Украине. Слава Україні. На внеочередные выборы в парламент Украине необходимо миллиард гривен. Уменьшить эту сумму на 140 миллионов позволит внесение изменений в профильный закон, сообщил председатель Центральной избирательной комиссии Михаил Ахиндовский. Один лишь отказ от финансирования предвыборной агитации за счет средств госбюджета позволит сэкономить более 100 миллионов гривен, уверены в Центр избиркоме. Почти 5 миллионов евро может выделить Варшава в этом году для помощи Украине. Часть этих средств пойдет на лечение солдат, раненых в боях на Донбассе. Кроме того, Польша готова профинансировать программу обмена молодежи с Украиной и выделить 250 тысяч евро на отправку 100 наблюдателей на внеочередные парламентские выборы. Напомним, что в польских больницах уже прошли лечение 136 граждан Украины, пострадавших в Киеве во время Евромайдана. Министр обороны Украины Валерий Гелите через Фейсбук обратился к родственникам российских военнослужащих с предложением поинтересоваться, не находятся ли их родные на территории Украины. Министр попросил забрать солдат домой с тем, чтобы они не гибли за частные интересы кремлевских чиновников. Напомним, 24 августа в Донецкой области в 20 километрах от границы с Россией были задержаны 10 российских военнослужащих. Задержанные входят в состав 331-го парашютно-десантного полка Российской Федерации, который базируется в Костроме. Вы знали, что вы находитесь незаконно на территории Украины? Догадывался. Ну, понял я, когда уже нас начали бомбить. А как попали на территорию Украины? Ехали колоннами. Не по дороге, а по полям. У -у -у. Я даже не видел, где мы границу пересекли. Ничего не говорили, просто сказали, что совершаем марш 70 метров. Выход на три дня. Ну а Российское министерство обороны признало факт взятия в плен и, соответственно, вторжения своих военных в Украину. При этом в Минобороны Федерации утверждают, российские военные пресекли границу с Украиной случайно. Они действительно участвовали в патрулировании участка российско-украинской границы, перешли ее, вероятно, случайно на необорудованном, немаркированном участке. Оправдываются в Федеральном Минобороны. Ночь в Донецке прошла неспокойно. В Петровском и Киевском районах города велись боевые действия. Погибло три мирных жителя. Об этом сообщают в пресс-службе Донецкого горсовета. В Петровском районе были полностью уничтожены два жилых дома. Повреждены другие строения. Террористы обстреляли несколько улиц. На утро по городу оставались обесточенными 220 трансформаторных подстанций. Общественные транспорт и коммунальные службы работают, заявляют в мэрии Донецка. Батальон «Донбасс» попал в окружение по Об этом сообщил на своей странице в соцсети командир батальона Семен Семенченко. Боевики нанесли удары танками из Моспина, а также обстреляли Еленовку. Таким образом, в результате были заблокированы Старобешева и Кутейникова. Вся группировка силато оказалась в оперативном окружении, написал командир батальона. Кризис в Украине и санкции против России ощутимо ударили по экономике Германии. Об этом сообщила немецкий канцлер Ангела Меркель. Только во втором квартале крупнейшая экономика Европы потеряла 0,2%. Несмотря на это, эксперты прогнозируют, что по итогам года ВВП Германии вырастет почти на 2%. Канцлер Германии уверена, конфликт на Донбассе удастся решить. Отношения между Украиной и Россией улучшатся, а экономика Германии снова начнет расти. Мы хотим, чтобы ситуация вокруг Украины и России вернулась в конструктивное русло. Этот кризис уже ударил по нашей экономике. Но тем не менее, я ожидаю, что по итогам года темпы экономического роста будут позитивными, если не произойдет ничего драматического. Годами Германия росла благодаря сильному экспорту. Теперь же наш рост обусловлен сильным внутренним спросом. Наша экономика меняется и становится менее зависимой от экспорта. Нафтогаз Украины вернул Газпрому 10,5 миллионов долларов за транзит. Это ошибочный дополнительный платеж за переправку топлива в Европу в июле 2014 года. Согласно сообщению украинской стороны, ситуация связана с несогласованностью между компаниями по определению размера ставки транзита. Формула тарифа учитывает цену газа, поставляемого российской компанией для Украины. Расчетом Нафтогаза аванс, выплаченный Газпромом, не был потрачен в полном объеме. По данным Нафтогаза с 16 июня 2014 года, когда российский монополист прекратил поставки для украинских потребителей, объем транзита энергоресурсов из России через украинскую ГТС составил 11 миллиардов 600 миллионов кубометров. Украинские потребители отказываются покупать российские товары, посещать российские рестораны и пользоваться услугами российских банков. По данным экспертов, падение продажи российских товаров с начала года составило от 25 до 40 процентов. Украинцы все больше поддерживают отечественного производителя. При этом некоторые торговые сети полностью исключили российские товары из своего ассортимента. Другие сократили количество продукции Российской Федерации на полках за счет алкоголя, чая, сопутствующих товаров, бытовой химии и молочки. В конце в программы о погоде. На выходных в Украине потеплеет. В первой половине недели погода будет нестабильной, но ближе к уикенду воздух прогреется до плюс 30 градусов, сообщает заместитель директора Украинского гидрометеорологического центра Анатолий Прокопенко. По его словам, со второй половины недели и до начала сентября средняя температура воздуха ночью на большей части страны составит 9-16 градусов тепла, на юге плюс 17-20. Но ну, а днем температура воздуха будет колебаться от 21 до 27 градусов, но на юге все 30. С 29-30 августа и практически до 4 сентября Погода в Украине будет определяться барическими образованиями повышенного атмосферного давления. В это время будет преимущественно без осадков. Опасные и стихийные гидрометеорологические явления маловероятны. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. Встретимся уже меньше, чем через час.